rolling. Ladies and gentlemen, as you can see, this is a makeup set. And we have a beautiful model. She's a little bit cold, that's why she wears all the jacket. And we have a professional makeup artist. And we're filming how to make wedding makeup on the model. She has already foundation, a little bit of base on face, but now we're gonna see how we can change that fitness look towards the actual makeup for the wedding. Наташа, take it away, and I will translate. Я сейчас покажу макияж, который можно использовать на свадьбу, на фотосессии, и который возможно повторить в домашних условиях. Достаточно легкие техники. Начинаем. Лицо нашей модели готово. И сейчас очищено. И сейчас мы начинаем непосредственно наш макияж. Обязательно мы используем праймер. Absolutely, we have to use. В данный момент это фирма Скандинавия, очень хорошо известная. Скандинавия. What is primer. It? Yeah, primer. And from like maybe 10-15 inches distance, that's when. И оставляем на какое-то время. And так, we have to leave it for. Я буду глаза делать в гелевой технике. Я не буду использовать отдельно праймер для глаз. I'm not going to use primer specifically for the eyes. Если бы я делала в другой технике, я бы использовала праймер для глаз, чтобы макияж дольше держался. If I would be using other technique, I might use primer, so it holds better. Так как нам необходимо, чтобы макияж держался долгое время, мы будем использовать более плотные структуры. That, makeup would hold for a long time. The wedding makeup can be as long as like 24 hours. We're gonna use what? Что мы будем использовать? Более плотные структуры. More firm structures. Я возьму MAC. She's gonna use MAC. Long project, который long project. Очень устойчивый, плотный, но дает очень It's хорошее покрытие. Very steady and thick. And give nice coverage. So she puts it on the cup or any surface. Я беру white brush. Дуофибру, кисть, дуофибру. The вкручиваю в движение в кисть и начинаю. Wait a second. That's how. Перекрывать. Did you see the how she put it on the brush? And she covers the face from center to the side. Достаточно. Мне нужно, чтобы тональный крем лег равномерно. So she needs the tunnel cream to be placed gradually and properly, I guess. И дал хорошее покрытие, которое продержится долгое время. For a long time. Круговыми движениями. The circle movements. Мы закрываем. Чуть-чуть на нее повернение. Нет, вот так. Вот так вот, наверное, лучше, удобнее всем. Yes. So with the left hand she controls the model hand, and the right hand is actually with the brush. The bride on her face, actually, in that case. Это тональное средство имеет очень плотное, хорошее перекрытие, но не является маской. It's not a mask, but it covers pretty well. Структура хорошо просматривается. You can see the structure quite well. Так, теперь now мы возьмем консилер. Хотя тональное средство уже достаточно хорошо перекрыло. Видите, как лицо как фарфоровое. The face is like a farfour, but it's pretty
nice covered, but still she needs a concealer. And a couple of strokes under the eyes for the veins. And with a smaller brush, she covers the nose. Синтетической плоской кистью. Flat. Как кисть по-английски? Brush. Brush. With a flat brush, she's placing this under the eyes. И смотрю, есть ли какие-то места, которые хотелось бы немножко подретушировать. Now she's watching if there are any spots that she wants to retouch. As you can see, she has a couple of spots in her face, and the makeup artist is covering those with a concealer. Затем я беру транспарантную белую пудру, обычно она такого вот белого цвета. And she takes the transparent white, как пудра по-английски? Powder. И мне надо, здесь я уже как бы не жалею пудру. Хорошая. It's expensive, it has to be expensive and a large amount. She's not shy to use it. И мне надо закрепить макияж. She has to place the makeup on her face with the powder. Эта пудра не создает никакого цвета. Она the закрепляет. The powder does not make any color, but it does, holds the space toner. И продлевает стойкость нашего макияжа. При этом на фото она очень выигрышно будет смотреться. Prolong the time that makeup will hold, but it will not make any color, any additional color. Затем я буду использовать. Очень много сейчас таких структур, таких продуктов есть в разных компаниях, разной ценовой категории. Есть в люксе, в маке, ну то есть у всех как бы брендов есть такие тени. Но сейчас я просто покажу, что это можно сделать на бюджетном варианте. Это тату Maybelline, который знают все прекрасно. Визажисты и невизажисты, они стоят очень небольшие как бы деньги, но их можно точно так же использовать в этой технике. Makeup artist know about those. So, я могла взять MAC, я могла взять Giorgio Armani, я могла взять кучу других как бы подобных продуктов. Many companies produce. Все они будут работать одинаково. Same product, so it doesn't matter which one you're using. This is. Я синтетической кистью. Synthetic brush. Наношу. And strokes from inside out. На подвижную часть века. She's putting this on the part of the eyebrow or eyelid that's moving. И именно они у нас являются такой базой. And that's our base and foundation. Который будет очень красиво, выигрышно смотреться на фото. That will look beautiful on the pictures. Продлят стойкость всему макияжу. And make the makeup hold for a long time. Обязательно не забываем проработать
нижнее веко. It is very important not to forget to work on lower eyelid. Я тебе говорила. Затем мне нужно немножко очертить, придать структуру веку. I have to, поэтому я create a structure, возьму мак. Можно любой взять. Век это как? Eyelid. Eyelid. Я возьму, в данный случай у меня это мак. She's using mac. Для того, чтобы очертить верхнее веко. Вниз смотри. Так. Я просто делаю орбитальный, по орбитальной линии. Фотика на меня ниже. Орбитальный, орбитальный линия, yes. Затем я возьму пигменты, они тоже есть у всех компаний. Для того, чтобы закрепить непосредственно